Hi there, it's English with Peter. Oh, yes. Привет, друзья мои! В сегодняшнем видеоуроке мы с вами разберем очередной диалог из сериала The Big Bang Theory, Теория Большого Взрыва. Сегодня будет диалог между Леонардом, Шелдоном, Пенни и мамой Леонардом. Это будет очень такой язвительный и саркастический, но супер интересный диалог, из которого вы сегодня узнаете диалога, как быть по-английски скрытый, не буду говорить. Вы также узнаете, как будет перегибать палку. Вы также узнаете, как будет принять что-то, свыкнуться с чем-то. Мы с вами также потренируемся в конструкциях чем, тем, the. Вы узнаете, как в американской версии произносить даты. Вы также узнаете, как сказать фразы по типу «А я-то почему об этом в последнюю очередь узнаю?» Друзья, будет сегодня очень-очень много всего интересного. Если вы хотите потренировать ваше понимание на слух либо до урока, либо после, посмотрев этот видеоурок, целый вот этот вот видеоэпизод, это диалог, который мы разбираем, я публикую у себя в Телеграм-канале. Друзья, все ссылочки есть внизу, переходите, English with Peter. Помимо диалогов, которые я скидываю из этих видеоуроков, я туда скидываю разные фразовые глаголы, разные идиомы, понимание, тренировка на слух. Друзья, это мощнейший просто, мощнейшая комбо просмотра видеоуроков и потом работа с карточками и плюс Телеграм-канал, друзья. Для вашего удобства внизу есть таймлайн. Если вы спешите, перематывайте на нужный вам эпизод, на нужную вам часть этого видео. В конце видео мы вспоминаем фразы, которые мы сегодня разбирали, друзья. Буду рад и признателен, как всегда, за ваши лайки, комментарии, подписочки, друзья. Финансовый вклад, донаты, спонсирование каждому видеоуроку, друзья. Я очень-очень благодарен вам за это, то, что вы делаете и помогаете мне в создании этих видеоуроков. Ну а сейчас без лишних церемоний, without further ado, предлагаю вам начать смотреть этот занимательный диалог. Поехали! So, Howard, have you and Rajesh finally summoned the courage to express your latent homosexual feelings towards one another? Услышали, друзья, это была очень интересная фраза с очень необычными словами. So, Howard, have you and Rajesh finally summoned the courage to express your latent homosexual feelings towards one another? Это еще одно упражнение, которое я вам рекомендую. Старайтесь заучивать, запоминать фразы сходу. То есть сколько вам раз... Мне потребовалось один раз, потому что этот диалог уже миллион раз прорабатывал. Упражнение. Слушаем еще разок. So, Howard, have you and Rajesh finally summoned the courage to express your latent homosexual feelings towards one another? Показываю текст. Смотрите. So, Howard... Итак, Говор. Have you and Rajesh finally summoned the courage? То есть ты и Раджеш в конце концов summon это как бы собраться, вознести. Summon the courage. Courage это отвага. Давайте я покажу слово summon, чтобы не голословно. Смотрите. Summon. Summon это по-русски призывать, взывать. Призывать или созывать, собираться. То есть вы наконец-то набраться духу, summon the courage, набрались духу, чтобы выразить ваши, express your latent homosexual feelings towards one another. То есть выразить ваши латентные, скрытые гомосексуальные чувства по отношению друг к другу. Еще разок. So, Howard, have you and Rajesh finally summoned the courage to express your latent homosexual feelings towards one another? Слушаем. So, Howard, have you and Rajesh finally summoned the courage to express your latent homosexual feelings towards one another? Леонард получает удовольствие. Have you and Rajesh finally summoned the courage to express... Courage. Не courage, а courage. Я был не прав в произношении, слушайте. Finally summoned the courage to... Courage. Summon the courage. Пробуйте. Summon the courage. Summon the courage. Это набраться, собраться с духом, набраться сил, собраться с духом. Homosexual feelings towards one another? What? No. Why not? Я думаю, что вы услышите, что было сказано. What? No. Why not? А почему бы нет? Она продолжает глузить. Это мама Леонардо, психотерапевт, психолог. Because we don't have latent homosexual feelings toward one another. I see. I see. Ну и Говард повторил. Because we don't have latent homosexual feelings towards one another. Потому что у нас нету скрытых голубых чувств по отношению друг к другу. Буду называть это таким словом. Because we don't have latent homosexual feelings toward one another. Toward one another. I see. Он говорит, I see, говорит, вижу, что происходит. Говорит, I see. Because we don't have latent homosexual feelings toward one another. I see. No, really, I have a girlfriend now. Ховард сказал. No, really, I have a girlfriend now. And where is she this evening? And where is she this evening? Говард говорит, no, really, I have a girlfriend now. Говорит, у меня сейчас подружка есть. No, really, I have a girlfriend now. I have a girlfriend now. Говорит, у меня сейчас подружка есть. No, really, I have a girlfriend now. And where is she this evening? And where is she this evening? И где же она этим вечером? And where is she this evening? Where is she this evening? Слушайте. And where is she this evening?
She had to go out of town. Her grandmother died. I see. I see. Ну да, это классический отмаз лузеров и неудачников. She had to go out of town. Her grandmother died. She had to go out of town. Her grandmother died. Да, то есть ей нужно было уехать из города, и ее мама умерла. She had to go out of town. Her grandmother died. She had to go. She had to go out of town. She had to go. Дальше. I see. I see. Her grandmother died. Her grandmother died. Да-да-да, говорит. Его бабушка умерла, да. Придумай еще разные какие-нибудь отмазоны. Her grandmother died. Her grandmother died. Honest to God. Leonard, tell her I have a girlfriend. I don't know what you're talking about. Так, давайте остановим. Здесь было очень интересно с точки зрения произношения. Honest to God. Говорит, honest to God, говорит, честно перед Богом. Honest — это честный, honest. Ага, honesty — честно. Он говорит, honest to God, говорит, я, говорит, перед Богом клянусь, honest to God. Honest to God. Leonard, tell her I have a girlfriend. Leonard, tell her I have a girlfriend звучит как... Honest to God. Leonard, tell her I have a girlfriend. Помните, я уже много раз про это говорил. Давайте я вам текст покажу. Leonard, tell her I have a girlfriend, да? То есть скажи ей, что у меня есть подружка. Tell her, то есть вот эта вот буква H, она не произносится. Tell her, tell them, tell him. Tell her I have a girlfriend. Слушайте. Honest to God. Leonard, tell her I have a girlfriend. I don't know what you're talking about. Ну, что Леонард сказал? Tell her I have a girlfriend. I don't know what you're talking about. I don't know what you're talking about прозвучало как... I have a girlfriend. I don't know what you're talking about. I don't know what you're talking about. I don't know what you're talking about. Говорит, я вообще не понимаю, о чем ты. Подхватывает вот эту вот саркастическую волну издевательства, которое мама у него установила. Tell her I have a girlfriend. I don't know what you're talking about. Давайте текст. I don't know what you're talking about. Говорит, я, говорит, совсем не в курсах. Говорит, о чем ты? I don't know what you're talking about звучит как... Girlfriend. I don't know what you're talking about. I really don't know what I'm talking about. Tell her I have a girlfriend. All right. All right. Так, давайте послушаем. Там очень много было сжевано, поэтому без субтитров не обойтись. I really don't know what I'm talking about. What do you mean you don't know what I'm talking about? Слушайте. I really don't know what I'm talking about. You don't know what I'm talking about. I really don't know what I'm talking about. Tell her I have a girlfriend. Посмотрите, как Раш переживает. I really don't know what I'm talking about. Tell her I have a girlfriend. All right. Говорит, скажи ей, что у меня есть девушка. I really don't know what I'm talking about. Tell her I have a girlfriend. All right. All right. Услышали, друзья? Я думаю, что вы услышали. Поехали дальше. He has a girlfriend. He has a girlfriend. He has a girlfriend. Her name is Bernadette. Так, давайте, теперь будет длинная речь Говарда. Her name is Bernadette. She's working as a waitress, but she's going to school to be a microbiologist. Howard, keep in mind that the more passionately you stick to this construct, the more you're hurting your partner. Так, давайте разберем, что было сказано. Итак, Говард говорит. Her name is Bernadette. Her name is Bernadette. Ее зовут Бернадетт. Her name is Bernadette. She's working as a waitress, but She is working as a waitress. Она работает официанткой. her name is Bernadette. She's working as a waitress, but she's going to school to be a microbiologist. But she is going to school to be a microbiologist. Она ходит на курсы, ну, в школу, в университет, чтобы быть микробиологом. Going to school to be a working as a waitress, but she's going to school to be a microbiologist. Howard, Давайте текст. Her name is Bernadette. She is working as a waitress. Вот так пишется официант, если вы не знали. Официантка. Waiter, официант. Waitress, официантка. But she's going to school to be a microbiologist. Но она ходит в школу, ходит на курсы, чтобы быть микробиологом. Her name is Bernadette. She's working as a waitress, but she's going to school to be a microbiologist. Howard, И теперь мама Леонардо говорит. Howard, keep in mind that the more Howard, keep in mind. Howard, keep in То mind. есть, как бы, имей в виду, держи в уме. Howard, keep in mind. Howard, keep in mind that the more passionately you stick to this construct, the more The more passionately you stick to this construct, говорит, чем более страстно ты stick to this construct, то есть ты придерживаешься этой конструкции. Еще разок. Имей в виду, keep in mind that the more passionate you stick to this construct, Howard, keep in mind that the more passionately you stick to this construct, the more you're hurting your partner. the more you're hurting your partner, тем больше ты ранишь своего партнера. Под партнером она имеет в виду Раджа. Итак, давайте еще раз послушаем, потом разберем текст. Howard, keep in mind that the more passionately you stick to this construct, the more you're hurting your partner. Смотрите. Howard, keep in mind, то есть keep in mind отличная фраза, если вы не знали, то есть как бы имей в виду.
Keep in mind, как бы держи в уме. The more passionately you stick to this construct, то есть чем больше, как я говорил, страстно. Видите, эта конструкция the more, the. То есть чем более страстно, the more passionately, stick to — это придерживаться. Stick to the diet, эту фразу мы уже разбирали, stick вообще это приклеивается. Stick to this construct, the more you're hurting your partner. Еще разок. The more passionately, the more you're hurting. То есть чем, тем, the. The better, the more beautiful, the better. Чем более красиво, тем лучше. The more beautifully, the better. Итак, какие фразы мы с вами берем на вооружение? Keep in mind, держи в уме. Ну и stick to — это придерживаться чего-то. Stick to the diet — придерживаться диеты. The и конструкция the. The more passionately, the more you're hurting the partner. Еще раз заслушаем, идем дальше. Howard, keep in mind that the more passionately you stick to this construct, the more you're hurting your partner. You really think your lips in my ear is helping? Слышали, что он сказал? Давайте еще разок. You really think your lips in my ear is helping? You really think your lips in my ear is helping? Ты думаешь, что твои губы у меня в ушах помогают, да? То, что ты как бы фактически целуешь меня в губы, ты думаешь, это вообще на руку идет в этой ситуации? Конечно, не на руку, потому что это еще больше говорит о том, что они близки друг к другу. Вы понимаете, в каком значении. Итак, еще раз. You really think your lips in my ear is helping? Давайте текст. Do you really think your lips — это губы, in my ear — в моем ухе, is helping? Почему is? Как бы у нас же lips — губы, is helping, как бы это ситуация, то есть вот все это вместе. So do you really think your lips in my ear is helping? Еще разок. Do you really think your lips in my ear is helping? You really think your lips in my ear is helping? Hi, sorry I'm late. Oh, glad you're here. Sit down, I'll get you a plate. Так, давайте послушаем. Входит Пенни. Hi, sorry I'm late. Hi, sorry, I'm late. Извините, я опоздала. Если вы не знали, так это вы можете предупреждать, говорить, не знаю, преподавателю, еще кому-то, боссу. Sorry, I'm late. Или на какой-то встрече, вечеринке. Sorry, I'm late. Извините, я опоздал. Опоздала. Hi, sorry I'm late. Oh, glad you're here. Oh, glad you're here. Говорит, рад, что ты здесь. Oh, glad you're here. I'm late. Oh, glad you're here. Sit down, I'll get you a plate. Sit down, I'll get you a plate. Помните, уже в предыдущем эпизоде, когда мы разбирали друзей, я говорил вам про американизированную версию, они get используют всегда и везде. I'll get you a plate. Sit down, I'll get you a plate. Он мог сказать I will take your plate, I will bring your plate, все что угодно, но он сказал I'll get you a plate. Sit down, I'll get you a plate. А теперь все вместе. Hi, sorry I'm late. Oh, glad you're here. Glad you're here. Рад, что ты здесь. I'm glad that you're here. Друзья, я стараюсь, иногда не показываю субтитры, я стараюсь артикуляционно, стараюсь проработать таким речитативом, медленно, с чувством, толком и расстановкой сказать вам, чтобы вы... Все равно это, друзья, канал для тех, кто продолжает изучать английский язык, не только-только начинает. I'm late. Oh, glad you're here. Sit down, I'll get you a plate. Ага, I'll get you a plate. Так, поехали дальше. Mom, you remember Penny? Oh, yes, the waitress/actress with the unresolved father issues. Ужасная женщина, на самом деле. Слушаем. Mom, you remember Penny? Oh, yes. Леонард говорит, Mom, do you remember Penny? You remember, говорит, помнишь Penny? Mom, you remember Penny? Oh, yes, the waitress/actress with the unresolved father issues. The waitress/actress with the unresolved father issues. Oh, yes, the waitress/actress with the unresolved father issues. То есть актриса официантка/актриса с неразрешенными отцовскими проблемами. Father issues. Смотрите. The waitress/actress with the unresolved father issues. Unresolved — это нерешенные, solve или resolve — это решать, разрешать, father issues. То есть когда очень часто у девушек, на самом деле, в психологии это бывает father issues, когда у них как бы синдром папочкины проблемы. То есть они пытаются вот это вот исправить психологическую ситуацию, уже проецируя это на отношения с каким-то другим мужчиной. Father issues. Mom, Yes, the waitress/actress with the unresolved father issues. Has he finally come to terms with his little slugger growing breasts? О, да, друзья, я вспомнил. Это было... Сейчас пойдет хардкор, сейчас пойдут очень интересные и сложные слова. Итак. Has he finally come to terms with his little slugger growing breasts? Has he finally come to terms with his slugger growing breasts? Has he finally come to terms with his little slugger growing breasts? Итак, давайте я расскажу. Смотрите. Has he finally come to terms with his little slugger growing breasts? Итак,
Growing breasts — это расти груди. Что такое slugger? Давайте я вам покажу слово slugger. Slugger — это слизняк, глоток, слизняк. По-английски slugger, ну да, то есть это как бы, видите, a person who throws hard punches, то есть это тот, кто бросает панчи, а в бейсболе это игрок, который hits for power, slugger. Да, отбивающий, но, видимо, это касается именно, то есть бейсбол очень популярная игра в Америке, да, и вот slugger, то есть тот, кто отбивает мяч, наверное, в бейсболе, видите, отбивающий slugger. Итак, давайте смотрите, в чем заключалась шутка. Отец Пенни, он хотел, чтобы она была сыном, чтобы она была парнем, чтобы она была мальчиком, и воспитывал ее соответственно. И поэтому она выросла такой немножко бойкой, дерзкой, такой, не скажу, что мужеподобной, но вот именно с такими какими-то чертами характера. Так вот, она говорит, has he finally come to terms? Come to terms, смотрите, это с чем-то смириться, смотрите. Come to terms, то есть, видите, прийти к соглашению, достичь согласия. Смотрите. Has he finally come to terms with his little slugger growing breasts? Well, Has he finally come to terms with his little slugger growing breasts? Еще разок. То есть она говорит, твой отец наконец-то смирился с тем, что его бейсболист, что у его бейсболиста на самом деле растут груди. То есть по-другому, так скажем, приземленно, он смирился с тем, что у него не сын, а у него дочь. Теперь, друзья, вы понимаете. Очень часто в сериалах есть такие тонкости, как это, например, которые сходу не понять. Peter to the rescue. Я спешу вам на помощь. Итак, слушаем. Has he finally come to terms with his little slugger growing breasts? Well, he sent me a football and a catcher's mitt for Christmas, so I'm gonna say no. Так, что здесь было сказано? Well, he sent me a football and a He sent me a football. Он отправил мне футбольный мяч. Well, he sent me a football and a catcher's mitt for Catcher's mitt. Mitt — это перчатка. Catcher — это перчатка, тот, кто ловит в бейсболе. Слушайте. Well, he sent me a football and a catcher's mitt for Christmas, so I'm gonna say no. I'm gonna say no. То есть я скажу, что он все-таки не пришел к согласию. То есть он не принял тот факт, что я все-таки у него дочь, а не сын. Еще разок. Well, he sent me a football and a catcher's mitt for Christmas, so I'm gonna say no. So I'm gonna say no. Показываю текст. Смотрите. Well, смотрите, he sent me a football. Футбольный мяч. По-английски это будет тоже football. Как бы это странно ни звучало. У нас футбольный мяч, футбол, а по-английски футбол. Итак, смотрите. На Рождество, for Christmas, he sent me a football. Он отправил мне футбольный мяч and a catcher's mitt. Mitt — это перчатка, глядите. Mitt. Видите, в бейсболе. Это перчатка, которая a protective glove. Защищающая перчатка. Ну, я думаю, вы знаете, друзья. Наверняка вы смотрели очень много разных фильмов, сериалов на английском языке, и вы видите, вот это вот mitt, вот она. Если это baseball mitt. Почему mitt? Потому что слово mitten, смотрите, если вы видите mitten, это будут варежки. Вы видите, это mitten. Если вы не в курсе, это будет mitten. Так вот, теперь вы знаете, что бейсбольная перчатка по-английски будет mitt. Смотрите, catcher's mitt. То есть это вот перчатка того, кто ловит, видите? So, well, he sent me a football and a catcher's mitt for Christmas, so I'm gonna say no. Видите, здесь было не going, а gonna. Еще разок читаем. Well, he sent me a football and a catcher's mitt for Christmas, so I'm gonna say no. Well, he sent me a football and a catcher's mitt for Christmas, so I'm gonna say no. Думаю, друзья, вы поняли. Что-то непонятно? Переходите ко мне в Телеграм, пишите мне лично, разберем. Пишите внизу в комментариях в Телеграме. На Ютубе здесь. Все разберем. Итак, дальше. If it helps, we're all good with your breasts. Говард говорит, если это поможет, if it helps, we are all good with your breasts. If it helps, we're all good with your breasts. Если это как-то поможет ситуации, говорит, нас твои груди вполне устраивают. If it helps, we're all good with your breasts. We're all good with your breasts. If it helps, we're all good with your breasts. Classic overcompensation. Она все не отпускает, она все начинает давить их, что они голубки. Classic overcompensation. Классическая оверкомпенсация. Но это в психологии, если, друзья, нас кто-то из психологов смотрит и имеет это образование. Что такое? Напишите внизу, что такое оверкомпенсация. Ну, то есть это, видимо... Напишите, друзья, внизу сходу я понимаю, о чем идет речь. То есть он пытается закрыть тот факт, что якобы, что они являются
по ту сторону играет за другую команду, если вы понимаете, о чем я. И вот он пытается компенсировать. Classic overcompensation. Дальше. Oh, speaking of fathers, Leonard, that reminds me, I'm divorcing yours. Бедняга пасту накладывает так. Слушайте. Oh, speaking of fathers, Speaking of fathers, Leonard говорит, раз уж речь зашла об отцах. oh, speaking of fathers, Leonard, that reminds me, I'm divorcing yours. That reminds me, I'm divorcing yours. Говорит, говоря об отцах, это напомнило мне, я развожусь с твоим отцом. I'm divorcing yours. Oh, speaking of fathers, Leonard, that reminds me, I'm divorcing yours. Текст показываю. Смотрите. Speaking of fathers, Leonard, that reminds me. Remind — это напоминать. Divorce — это разводиться, быть разведенным. Допустим, we are divorced, мы разведены. Смотрите. Speaking of fathers, Leonard, that reminds me, I am divorcing yours. То есть, видите, your father, но она сказала ведь yours, а? Yours. Итак, слушаем. Oh, speaking of fathers, Leonard, that reminds me, I'm divorcing yours. Надеюсь, что вы поняли, друзья. Напоминаю, если вы хотите поработать с моими карточками, закрепить все эти фразы, повторяя их, произнося, воспринимая на слух, внизу есть ссылочка под этим видео, ссылочка на мой сайт. Переходите, скачивайте. What? Yes, he was cheating on me. No! With some waitress from the university cafeteria. Can you believe it? A waitress. Итак, друзья, давайте посмотрим. Разберем точнее. What? Yes, he was cheating on me. No! He was cheating on me. Изменять — это будет cheat on somebody. Вот она сказала, he was cheating on me. Он изменял мне. He was cheating. Читеры, да? He was cheating on me. What? Yes, he was cheating on me. No! With some waitress from the university cafeteria. Can you believe it? With some waitress from the university cafeteria. С какой-то официанткой из кафетерия в университете. With some waitress from the university cafeteria. Can you believe it? Can you believe it? Говорит, ты можешь поверить? И вот тут на самом деле сейчас будет классная игра. Смотрите. Она сказала, что у нее, ее муж, мама Леонардо, что муж изменил ей с официанткой из кафетерия, а Пенни, она же тоже сейчас является официанткой, а он сын. То есть в психологии как бы это идет дублирование поведения родителей. Я думаю, что вы поняли, о чем я. Еще разок. With some waitress from the university cafeteria. Can you believe it? Can you believe it? A waitress. A waitress. Oh, no offense, dear. No, it sounded like a compliment. Она сказала? Oh, no offense, dear. No offense, dear. Как бы не без обид, моя хорошая. No offense, dear. Слушайте. Oh, no offense, dear. No offense. Смотрите. Oh, no offense, dear. Глядите. No offense. Никаких обид, то есть без обид, ничего личного. No offense, dear. Если вы не знали, то эту фразу, возможно, я уже разбирал, возможно, вы слышали. Короче, если вы как бы что-то сказали и, возможно, предположили, что это может задеть чувство кого-то, вы говорите, oh, no offense. А человек в ответ на это вам говорит, смотрите, none taken. Ага, то есть, нормально. Not take, took, taken. Ага, none taken. Запоминаем эту устойчивую фразу. No offense, и в ответ вам говорят, или вы говорите none taken. Тут она этого не сказала, Пенни имеется в виду. А что она сказала? No, it sounded like a compliment. No, говорит, it sounded like a compliment. Говорит, это прозвучало как комплимент. No offense. Oh, no offense, dear. То есть, родная моя, хорошая моя, не обижайся. Oh, no offense, dear. No, it sounded like a compliment. Прозвучало как комплимент. It sounded like a compliment. Слушаем, дальше. When did this happen? When did this happen? Говорит, когда это случилось? When did this happen? Это happen, вот это американское произношение, они очень много работают с скулами. Happen, пробуйте. Не happen, видите? Happen, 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 happen. When did this happen? Слушайте. When did this happen? Well, let's see. Sheldon, when did I leave Leonard's father? А мама Леонардо общается больше с Шелдоном. И даже, наверное, чуть больше, чем общается. Well, let's see. Well, let's see. Говорит, давай посмотрим. Well, let's see. Sheldon, when did I leave Leonard's father? Well, let's see. То есть даже Шелдон в курсе того, что мама Леонардо ушла от его отца, а сам Леонард, сын ее, не в курсе этого, да? То есть насколько она ужасно ведет себя по отношению к сыну. Well, let's see. Sheldon, when did I leave Leonard's father? When did I leave Leonard's father?
Well, let's see. Sheldon, when did I leave Leonard's father? When did I leave Leonard's father? Давайте покажу вам текст. Сегодня не так много почему-то текст показывают. Смотрите. Well, let's see. Давай поглядим, давай посмотрим. Well, let's see. Sheldon, when did I leave Leonard's father? Sheldon, когда я, говорит, ушла от отца Леонарда? Leave, уходить. Sheldon, when did I leave Leonard's father? September 22nd. September 22nd. 22 сентября. Видите? Не 22nd of September, а September 22nd. September 22nd. Не 20, а 20. Вот послушайте, как он сказал. September 22nd. 22nd. September 22nd. Oh, yes, that's right. The weekend after Leonard's dog died. Mitzi's dead? Она вообще ему ничего не говорит. Она не сказала, что отец ушел, что она развелась с отцом. Она не сказала, что собака Митси, собака Леонардо умерла. Ну, слушайте. September 22nd. Oh, yes, that's right. The weekend after Leonard's dog died. The week after Leonard's dog died. Слушайте. Oh, yes, that's right. The weekend after Leonard's dog died. That's right. The weekend after Leonard's dog. The weekend. The weekend after Leonard's dog died. Oh, yes, that's right. The weekend after Leonard's dog died. Mitzi's dead? Mitzi is dead. Mitzi умерла. Показываю текст. Смотрите. September 26, 22nd, sorry. Oh, yes, that's right. Да, все верно. The weekend, то есть the weekend after Leonard's dog died. То есть это конец недели, weekend после того, как умерла собака Леонардо. So the weekend after Leonard's dog died. The weekend after. Oh, yes, that's right. The weekend after Leonard's dog died. Mitzi's dead? Как Mitzi умерла? She was old and blind, Leonard. What choice did we have? Итак, что сказал Шелдон? She was old and blind, Leonard. What choice did we have? She was old and blind. What choice did we have? То есть она была старая и слепая. Blind — это слепой. Она говорит, what choice did we have? А какой у нас выбор-то был? Видимо, они усыпили ее. Euthanize, эвтаназия. What choice did we have? Так мягонько, так аккуратненько. Смотрите, текст. She was old and blind. Вот так пишется blind, если вы не знали. Blind — это слепой. She was old and blind, Leonard. What choice did we have? А какой выбор-то у нас был? So she was old and blind, Leonard. What choice did we have? Слушайте. She was old and blind, Leonard. What choice did we have? I don't believe this. Why am I the last to know? Excuse me, Leonard. Так. I don't believe this. Why am I the last to know? I don't believe this. Why am I the last to know? I don't believe this. Why am I the last to know? Леонардо говорит, я не верю в это. А почему я-то последний, кто об этом узнает? Друзья, показываю текст. Видите? I don't believe this. Why am I the last to know? Почему я последний узнаю об этом? Слушаем. Excuse me, Leonard. I don't believe this. Why am I the last to know? Excuse me. I don't believe. I don't believe this. Why am I the last to know? I don't believe this. Why am I the last to know? Друзья, если вы только-только нашли это видео и присоединились к нашему сообществу English with Peter, учите, запоминайте фразы как таковые. Если вам тяжело дается понимание фразы, хотя каждое отдельное вы слово можете знать, заучивайте наизусть. То есть вот так вот эта фраза переводится. То есть why am I the last to know? А я-то, почему я об этом последнем узнаю в почему я узнаю об этом в последнюю очередь? Почему я узнаю об этом в последнюю очередь? По-английски будет why am I the last to know? Запоминайте готовые фразы, друзья. Это метод, который работает. Это не то, что это метод. Так учатся языки. Любые иностранные и первые языки. Дети так учат языки в составе фраз. I don't believe this. Why am I the last to know? Запомнили? А теперь поехали. No. Excuse me, Leonard. I am the one who's getting a divorce. Mitzi is the one who is dead. Why are you the one making a fuss? Итак, еще разок. Excuse me, Leonard. I am the one who's getting a divorce. Excuse me, Leonard. I am the one who is getting a divorce. Это я развожусь. No. Excuse me, Leonard. I am the one who's getting a divorce. Mitzi is the one who is dead. Mitzi is the one who is dead. Митси при этом умер. То есть Митси, то есть это я развожусь. Это Митси умерла. Смотрите еще разок. Excuse me, Leonard. I am the one who's getting a divorce. Mitzi is the one who is dead. Why are you the one making a fuss? Why are you the one making a fuss? Говорит, а ты-то что тут все воду баламутишь? Ты-то почему вот эту вот всю кутерьму создаешь? Why are you... То есть это я развожусь. Митси при этом умерла, а ты-то тут при чем? Ты-то почему так переживаешь? То есть это классическая версия психологов, психотерапевтов, которые полностью эмоции отключают и становятся быть похожими на роботов. Итак, еще разок.
Excuse me, Leonard, I am the one who's getting a divorce. Mitzi is the one who is dead. Why are you the one making a fuss? Why are you the one making a fuss? Показываю текст, смотрите. Excuse me, Leonard. I am the one who is getting a divorce. То есть это я развожусь. Опять же, вот это слово get американское, да? I am the one who is getting a divorce. Это я как бы получаю развод, я развожусь. Mitzi is the one who is dead. Mitzi это та, которая умерла. Why are you the one? Почему ты это тот? Why are you the one making a fuss? А ты-то почему из этого все вот это вот создаешь? Why are you the one making a fuss? Ага. Смотрите, что такое fuss? Смотрите, глядите. Fuss. Суета, шум. Ты что тут суетишься-то, шумишь? Why are you the one making a fuss? Fuss это, да, суетиться вокруг. Ты-то суетишься-то? Why are you the one making a fuss? Слушайте. The one who is dead. Why are you the one making a fuss? Why are you the one making a fuss? Чуть попозже, друзья, я спрошу у вас, помните ли вы фразу making a fuss? То есть, говорит, а ты-то почему тут шорох наводишь? Ты-то почему суетишься? Ты-то почему переживаешь? Why are you the one making a fuss? Еще разок слушаем. Excuse me, Leonard, I am the one who's getting a divorce. Mitzi is the one who is dead. Why are you the one making a fuss? Why are you the one making a fuss? Дальше. You're right. I'm sorry. I'm way out of line. О, классная фраза, друзья. Классная фраза. Я обязательно вас спрошу. Смотрите. You're right. I'm sorry. I'm way out of line. Excuse me, I'm sorry, I'm way out of line. You're right. I'm sorry. I'm way out of line. Я вообще, говорит, перегибаю палку. Смотрите, психанул Леонард. I'm sorry, извините, I'm way, смотрите. I'm way, вообще, смотрите, I'm out of line. То есть to be out of line, дословно как бы быть вне линии, to be out of line. Но по-русски это перегибать палку. То есть как бы лишнего что-то сделать. I'm out of line. То есть вы можете сказать, oh, my man, you're out of line. То есть ты уже перегибаешь палку, you're out of line, как бы ты за линией. Если вы помните, добавляя way перед прилагательными, вы усиливаете значение. Допустим, she is way more beautiful. Она намного красивее. She is way more beautiful. То есть добавляем way перед... Это путь. По сути, way это путь-дорога. Но добавляя way перед прилагательным, вы усиливаете его значение. Вот он и говорит, I am way out of line. Говорит, я вообще капец как чересчур перегибаю палку. Говорит, ты права, говорит, я-то тут при чем, да? То есть это моя собака, это моя мама, все это родное, и я при этом вообще не должен никак реагировать, да? I am way out of line. Вот они, друзья, проблемы отцов, матерей и детей. You're right. I'm sorry. I'm way out of line. Out of, вот это out of line звучит как I'm sorry. I'm way out of line. out of line. So, Penny, what's new in your life? Nothing, not a damn thing. Мама спросила, мама Леонардо. So, Penny, what's new in your life? So, Penny, what's new in your life? Говорит, а что новое у тебя-то в жизни? Говорит, поделись новостями. What's new in your life? So, Penny, what's new in your life? Nothing, not a damn thing. Nothing, not a damn thing. Говорит, ничего. Говорит, нифигашеньки, not a damn thing. Зная, как она может ковыряться в ее проблему, сейчас она говорит, уж лучше я ничего не скажу. Говорит, nothing, not a damn thing. Говорит, вообще нифига ничего не происходит. Your life. Nothing, not a damn thing. Nothing, not a damn thing. Смотрите, давайте текст напоследок покажу. Видите, so Penny, what's new in your life? Говорит, что нового у тебя по жизни? What's new in your life? И что говорит? Nothing, not a damn thing. Вообще, говорит, бублик, дырка. Помните, мы когда черепашек разбирали, там было слово zip. Zero. Ничего. Not a damn thing. Вот так, друзья. Вот таким вот был сегодня диалог. Давайте сейчас в конце мы пробежимся по карточкам Анки и вспомним, какие интересные слова сегодня нам следует закрепить, повторить. Напоминаю, эти карточки вы можете скачать у меня внизу, в описании к этому видео на моем сайте. Давайте пробежимся, вспомним, что мы сегодня изучили. Итак, фраза. Что ж, Говард, вы наконец-то собрались с Раджем, с духом, чтобы выразить ваши скрытые гомосексуальные чувства по отношению друг к другу. Итак, помните, собраться с духом это будет summon the courage, скрытые это будет latent. И по сути фраза звучит So, Howard, have you and Rajesh have finally summoned the courage to to express your latent homosexual feelings towards one another. Я не читаю, я сейчас на память это говорю. So, Howard, have you and Rajesh finally summoned the courage to express your latent homosexual feelings towards one another? Этим, друзья, на канале мы и занимаемся, если вы только-только присоединились. Пытаемся запомнить фразу, проговариваю, просто проговариваю. Вам не нужно учить наизусть. Просто попробуйте эту фразу проговорить 100 раз, она у вас закрепится. И потом, переводя обратно с русского на английский, вы даете себе понять, закрепилась она у вас или нет. Итак, latent — это скрытые. Summon the courage — это как бы собраться с духом, собраться с храбростью. Towards one another. Поехали дальше.
Следующая фраза, на которую хочу обратить ваше внимание. Говард, имей в виду, что чем более страстно ты придерживаешься этой концепции, тем сильнее ты ранишь своего партнера. Помните? Чем тем, the. То есть, чем более страстно, the more passionate, ты придерживаешься этой концепции, you stick to that concept или construct, тем сильнее ты ранишь своего партнера. The more you're hurting your partner. А фраза «иметь в виду», вот это вот «имей в виду», по-английски переводится как keep in mind. Итак, слушаем. Howard, keep in mind that the more passionately you stick to this construct, the more you're hurting your partner. Howard, keep in mind. Итак, вот так, друзья. Дальше. Итак, следующее. Ода официантка-актриса с неразрешенными отцовскими проблемами. Помните? A waitress/actress with the unresolved father issues. Неразрешенные unresolved father issues. Слушаем. Oh, yes, the waitress/actress with the unresolved father issues. Дальше. Следующая фраза и следующая, на которую хочу обратить ваше внимание. Он наконец-то принял своего крепыша, у которого растет женская грудь. Помните, вот этот крепыш или тот, кто ловит, это будет slugger. А has he, помните, принять это будет come to terms. Come to terms, принять. Напоминаю. Разумеется, если вы первый раз это видео смотрите, наверняка эти фразы у вас даже не закрепились. Просто нужно много раз повторить. Посмотрите это видеоурок еще разок. Скачайте карточки, потренируйтесь с ними. Только после многоповторности, друзья, я собаку съел в изучении иностранных языков, и чтобы закрепилось, если оно сходу не закрепляется, просто многоповторно, в разных контекстах или один и тот же момент одинаково. Итак. Has he finally come to terms with his slugger growing breasts? Слушаем. Has he finally come to terms with his little slugger growing breasts? Грудь это будет breast, slugger это будет тот, кто ловит в бейсболе, по-моему, тот, кто ловит, да? Или вот я перевел как крепыш. Come to terms это прийти к соглашению, принять. Дальше. Здесь давайте, друзья, не будем задерживаться, потому что уже мы изрядно записываем этот урок, возможно, вы уже немножко подустали. Итак, бейсбольная перчатка будет catcher's mitt, помните M-I-T-T, Рождество Christmas, футбольный мяч это будет футбол, слушаем. Well, he sent me a football and a catcher's mitt for Christmas, so I'm gonna say no. I'm gonna say no. Дальше. Итак, помните фраза, мама говорит, да, он не изменял. He was cheating on me. То есть изменять кому-то это будет cheat on somebody. What? Yes, he was cheating on me. No! He was cheating on me, так? Смотрите, фраза, почему я узнаю об этом в последнюю очередь, помните, по-английски это будет Why am I the last to know? Why am I the last to know? А я-то почему об этом в последнюю очередь узнаю? Why am I the last to know? Слушайте. I don't believe this. Why am I the last to know? Why am I the last to know? Дальше. Смотрите. Прошу прощения, Леонард. Это я развожусь. I am the one who is getting a divorce. Это Митси умерла. Митси is the one who is dead. И помните фраза «Почему ты-то жалуешься?» Why you are the one who is making a fuss. Помните, fuss это будет, как мы fuss с вами перевели? Fuss это суета или шум, да? То есть как бы «Почему ты-то жалуешься?» Суетишься, слушаем. Excuse me, Leonard, I am the one who's getting a divorce. Mitzi is the one who is dead. Why are you the one making a fuss? Why are you the one making a fuss? И, наконец-то, заключительная фраза. Ты права, извини, я чересчур перегибаю палку. Помните, по-английски мы не перегибаем палку, мы как бы переступаем через линию. Он говорит, я чересчур, I'm way out of line. Слушаем. You're right. I'm sorry. I'm way out of line. Вот так вот, друзья. Вот такие вот были фразы. Напоминаю, хотите потренироваться, закрепите эти фразы, скачивайте их у меня на сайте, переходите, друзья, тренируйтесь. You are welcome. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Буду крайне признателен за вашу любую поддержку. Будь это лайки, комментарии, подписочки на мой канал, донаты, которые вы скидываете, поддерживая финансово каждый мой видеоурок. Друзья, я благодарен всему этому. Как всегда, учите английский с гигантским удовольствием. Делайте это вместе со мной, с моим каналом English with Peter, с моим телеграм-каналом, куда я публикую огромное количество информации. Ну и как всегда, друзья, мы с вами увидимся в следующем видео. Stay tuned, guys. See you later.